Всем здравствуйте, это вторая часть. Меня зовут Лика. Ну, здесь ничего лишнего. Это закрывать. Так, нужно уходить. Что-то какое-то. Ой, это что? Вы это слышали? Здесь кто-то есть. Я никого не вижу.
kesmek istiyorum. Sesi güzel. Зачем все эти ключи? Вот я не знаю. Это что? Вы опять пришли к этому дому? Нет, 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 нет. Вырисовать откуда начали.
Ключик. Ничего. Може, сьогодні? Давай. М. Хто це такий? Мені кажется, я хочу покажу. Так, здесь я была.
пішла. Я пішла.